После официального дебюта на Шанхайском автосалоне 2025 года Mazda продолжает подогревать интерес к своему новому кроссоверу EZ60. Эта модель уже стала второй полноценной электромоделью Mazda после седана EZ6 и первым электрокроссовером в линейке бренда. И знаете что? Только за первые 24 часа после премьеры, которая состоялась 23 апреля, на EZ60 было оформлено более 10 тысяч бронирований. И это на переполненном китайском рынке, особенно учитывая, что многие технические характеристики до сих пор содержатся в секрете. Это больше, чем просто хороший результат. Но приятно, что Mazda не собирается ограничиваться только Китаем, как и с седаном EZ6. Новый кроссовер позже выйдет на мировой рынок под именем Mazda CX-6i. Что он предлагает? Салон с высокотехнологичной и комфортной оснасткой, минималистичный, но в то же время стильный дизайн кузова с оригинальными аэродинамическими деталями. И самое интересное, версия с расширенным запасом хода обещает до 1300 км автономности. Выглядит многообещающе, не правда ли? Спереди сразу привлекает агрессивный передний бампер с выразительной нижней частью. Светодиодная подсветка, которая обрамляет решетку, не только подчеркивает технологичность, но и делает машину мгновенно узнаваемой в ночное время. Особый акцент создают разделенные фары. Тонкие дневные ходовые огни и указатели поворота расположены сверху, в то время как основные фары чуть ниже. Короткие свесы в сочетании с удлиненной колесной базой формируют стремительный и спортивный силуэт. Его еще больше подчеркивают большие колесные диски оригинального дизайна на 19 или 21 дюйм, обуты в низкопрофильные шины. Сзади у автомобиля фонари на всю ширину кузова с лаконичным, но выразительным дизайном. Небольшой приподнятый спойлер придает задней части многослойности и улучшает прижимную силу на высокой скорости, повышая устойчивость. Особого внимания заслуживает продуманная аэродинамика кузова с множеством воздуховодов, включая оригинальные решения в задней стойке крыши и капоте, впервые реализованные на модели EZ60. При высокой скорости воздуховоды создают прижимную силу на заднюю ось для более стабильного управления. В общей сложности 9 интегрированных воздуховодов снижают аэродинамическое сопротивление, увеличивая запас хода на 41 км, уменьшают шум ветра и улучшают комфорт для пассажиров. Хотя точные цифры коэффициента аэродинамического сопротивления автопроизводитель не называет. Также для улучшения аэродинамики боковые зеркала заменены камерами, а дверные ручки сделали выдвижными. Габариты кроссовера Mazda составляют: длина 4850 мм, ширина 1935, высота 1620 и колесная база 2902 мм. Вес автомобиля, который, кстати, распределен в пропорции 50/50, варьируется в зависимости от комплектации – от 1990 до 2180 кг. Для окраски кузова предлагается 8 цветов, среди которых 2 эксклюзивных, разработанных специально для Mazda EZ60. Что касается салона, то здесь преобладают технологии. При этом особый акцент сделан на комфорте. Внимание привлекает центральный дисплей управления информационно-развлекательной системой с диагональю 26,4 дюйма, объединяющий в себе множество функций и элементов управления автомобилем. Технология адаптивного затемнения автоматически регулирует цветовую температуру и яркость в зависимости от условий окружающего освещения, обеспечивая комфортный обзор без бликов под ярким солнцем или в темноте туннеля. Информационно-развлекательная система поддерживает мощный чип Mediatek MT8676, который обеспечивает быструю и плавную работу всех функций. Mazda предлагает передовые технологии и интеллектуальные решения, включая 3D-проекционный дисплей на лобовое стекло и внешние зеркала заднего вида с потоковой передачей видео. Благодаря бинокулярной визуализации система проекционного дисплея отслеживает движение глаз. А навигация накладывает виртуальные знаки непосредственно на дорогу для более безопасного управления, создавая 3D-эффект. В режиме парковки этот проекционный экран преобразуется в 3D-кинотеатр, где можно смотреть фильмы без очков с максимальным размером кадра 100 дюймов.
Кроме того, кроссовер также будет оснащен более интеллектуальной системой голосового взаимодействия, а также жестами, что делает управление более удобным и комфортным. Звук в салоне обеспечивает аудиосистема с 23 динамиками, поддержкой Dolby Atmos для максимальной частоты и объемного звучания. Кроме того, динамики в подголовниках позволяют водителю и переднему пассажиру слушать разную музыку. Mazda традиционно уделяет большое внимание качеству обработки и тактильным ощущениям. В новинке используется премиальная обивка, а сиденья обеспечивают высокий уровень поддержки и комфорта в дальних поездках. В первом ряду установлены легкие двухместные кресла премиум-класса с эффектом невесомости, а между сиденьями добавлены изящные металлические вставки титанового цвета. Передние кресла также будут оснащены функциями подогрева, вентиляции и массажа, а задние – подогревом и вентиляцией, обеспечивая комфорт для всех пассажиров вне зависимости от времени года. Багажник сзади имеет объем 350 литров, увеличивающийся до 2036 литров при сложенных сиденьях. Дополнительно спереди, в чистой электрической версии, предлагается еще 126 литров багажного пространства. EZ60 создан на новой инновационной платформе EPA, разработанной в сотрудничестве с китайской компанией Chang'an. Эта модульная конструкция сочетает аккумулятор, электромотор и шасси в компактный вертикальный сэндвич, что не только снижает производственные затраты, но и повышает эффективность работы авто. Новая Mazda доступна как в виде последовательного гибрида, так и полностью электрической версии. Во втором случае кроссовер оснащается единственным электромотором на задней оси мощностью 258 сил, батареей емкостью 78 кВт-часа и обеспечивает запас хода более 600 км. Это все известные характеристики электромобиля. Гибридная версия уже прошла сертификацию, так что о ней известно больше. Под капотом атмосферный 1,5-литровый четырехцилиндровый двигатель мощностью 98 сил, который не соединен с колесами и работает исключительно как генератор для подзарядки аккумулятора на 31,7 кВт-часа. За движение отвечает электромотор мощностью 258 сил на задней оси, разгоняющий кроссовер до 185 км в час. Суммарный заявленный запас хода без подзарядки или дозаправки может составлять до 1300 км, а запас хода на чистой электрике всего 160 км. Однако пока не ясно, появится ли этот силовой агрегат на других рынках. Ведь Mazda 6 и пока доступна за пределами Китая только в электроварианте. Есть также надежда, что EZ60 получит полноприводную модификацию, но официального подтверждения Mazda пока не было. Новинка получила подвеску с бесступенчатой амортизацией, а электронный блок управления мгновенно адаптирует настройки в зависимости от условий покрытия, адаптируясь к дороге и стилю вождения. В Mazda уверяют, что такое сочетание с фирменными настройками обеспечивает идеальный баланс между управляемостью и комфортом. Для улучшения безопасности водителя и пассажиров элементы кузова имеют усиленную конструкцию, а сам каркас состоит на 86,5% из высокопрочной стали. В сфере активной безопасности вся линейка EZ60 стандартно оснащена комбинированной системой помощи водителю второго уровня. Она включает более 30 функций поддержки при вождении и парковке, включая более 200 реальных сценариев для максимального удобства и безопасности в повседневном использовании. Новый электрокроссовер станет не просто очередной моделью, а настоящим шагом вперед, более конкурентоспособным. Технологичным и, как надеются в Mazda, гораздо успешнее MX-30, который недавно сняли с производства. Официальный старт продаж в Китае намечен на июль, а первые покупатели получат свои авто уже в августе. Цены пока не объявлены, но ожидается, что стоимость будет в диапазоне от 21 до 41 тысячи долларов. После успешного выхода на китайский рынок модель планируют экспортировать в другие страны, как электрический лифтбэк EZ6. Следовательно, электрический кроссовер следует ожидать в других странах не раньше начала 2026 года. Поддержи канал лайком и подпиской. Впереди еще много интересного. До встречи в следующих видео.